Вот так вот происходит вся движуха. Друзья, всем привет! С вами новый выпуск Retro Legends Garage. И мы находимся здесь, в Вегасе. Прямо сейчас мы пойдем на регистрацию на крутейшее, грандиознейшее шоу в мире, посвященное автомобильной индустрии. Это SEMA Show 2019. И мы будем снимать все это сегодня специально для вас. С пылу, с жару. Идем на регистрацию и потом на выставку. Так что погнали! Так, мы заходим в основной холл регистрации. Здесь у нас огромная очередь, чтобы получить бейдж. Нам нужно найти то место, где начинается очередь. Ну, кстати, нет, очередь движется, и она не такая уж и большая. Сейчас 10 часов, я думаю, основная масса людей уже прошла, поэтому бежим в очередь, встаем. А где она начинается, непонятно вообще. Вот где-то здесь. Заходим. В общем, отличие от прошлого года в том, что здесь на входе вот сюда, на эту очередь, спрашивают confirmation, типа письмо. То есть можно было сразу зайти и подойти к стойке. А сейчас, видимо, чтобы отсеять лишний народ, который не зарегистрировался, они проверяют там. Поэтому подходим ближе и смотрим, что нам скажут там. Нас народ смотрит, как будто мы приехали снимать там, не знаю, телевизионное шоу какое-то с этой камерой. Я сейчас снимаю. Ну вот, я об этом и говорю, то, что люди смотрят на это оборудование как что-то вообще супер особенное и думают, что мы, видимо, какая-то супер крутая съемочная команда. Ну и, кстати, я не вижу здесь никого с подобным оборудованием, на секундочку. Главное, чтобы нас сейчас туда с ним пустили. И, соответственно, that's mine. Okay. Like a little thicker one. That's my ID. Thank you. Right over at the info desk, they have a directory, has a map in it, because you do need that. Nice, yeah, thank you. And once again, welcome to the best show on earth, Las Vegas, Nevada. Beautiful Las Vegas, Nevada. Thank you so much, kids. sir. Enjoy the show. Have a good day. It's awesome, it's an awesome show. And tell your guests to be here next year. Thank you. Thank you. Вот такие вот все дружелюбные уже на выдаче бейджей. Желают нам хорошего времени здесь, на SEMA Show. Это очень круто. Ну что, мы зашли. Сразу поражает масштаб вообще всего мероприятия. Это первый основной зал. Здесь собраны бренды, кучу всего. Я даже, честно говоря, не знаю, куда направиться. Но выберем направление, я думаю, туда и пойдем. Будем снимать на 2 камеры, поскольку я не знаю, как вам объяснить, но глаза, честно говоря, разбегаются абсолютно. Не знаю, с чего начать, поэтому пойдем уже куда-то и будем смотреть и показывать вам, что нам приглянется. Погнали! Вот, проходя мимо такого автобуса, хочется иметь сразу такой в наличии. Это идеальная техничка для перевозки всего нашего добра, для заездов на мероприятия. И это лишь начало. И при этом этот огромный павильон – это просто сопутствующие товары. Запчасти, инструменты, полировки и так далее. И тут не очень много экспонатов, поэтому мы продвигаемся дальше. Мы, естественно, завтра или, может быть, позже все это сами обойдем, изучим подробно, но сейчас мы подснимем контент для вас, поэтому двигаемся еще дальше и смотрим, что еще есть. В этом году полностью обновлены все экспозиции, все стенды, все экспонаты. Нет ничего того, что было в том году, и это реально уровень. Очень огромное количество людей, и все они мешаются снимать, все лезут вперед, но мы стараемся, пробиваемся, не знаю, мы, наверное, разделим свои 4 дня из выставки. Сегодня пробежимся, поснимаем немножко для вас, завтра мы снимаем все более тщательно после закрытия мероприятия, а оставшиеся 2 дня будем ходить и наводить контакты, связи, изучать продукцию, представленную здесь, которая нам может понадобиться, что-то, может быть, купим, что-то закажем. Ну, об этом я тоже по факту вам уже расскажу.
что, друзья, мы находимся в самом центре, это центральный холл, и здесь очень много людей. К сожалению, снимать получается с трудом, поскольку постоянно перед камерой кто-то влезает и пытается посмотреть на машину. Поэтому, наверное, основные кадры мы снимем вечером, когда она официально закроется, и останется примерно час времени, когда можно будет без людей свободно обойти все экспонаты и детально их поснимать. А пока пройдемся здесь, покажем вам саму массовку и как это вообще происходит. Ну что, друзья, мы добрались до самого центрального и крутого павильона. Здесь представлены лучшие проекты, лучшие бренды. И возглавляет этот павильон стенд Ford. Поэтому давайте по нему пробежимся. Здесь, как обычно, Мустанги GT в самом лучшем тюнинге. Друзья, теперь давайте немного исторической справки. Что такое SEMA Show? SEMA Show – это так называемая ассоциация производителей прежде всего. Это не классическое автошоу. Это задумано было специально в 1963 году для обмена опытом среди производителей, для поисков клиентов и рынков сбыта. И изначально она называлась для продажи оборудования и улучшения автомобилей. Но потом немного изменили и добавили, точнее изменили полностью название, убрали слово «скорость», поскольку скорость тогда в 70-м, по-моему, году не очень хорошо воспринималась. И чтобы не было никаких конфликтов в будущем, поскольку это безопасность, изменили название на ассоциацию производителей специального оборудования для автомобилей. И с тех пор все понеслось вплоть до сегодняшнего дня. SEMA Show развивается, становится глобальнее. Сейчас здесь куча павильонов, порядка, не знаю, 5 мы насчитали точно, и каждый из них забит битком. Также большая площадка на улице, на которой представлены тоже автомобили и бренды. И, наверное, еще сразу в эту тему скажу, что это не просто шоу, это все-таки действительно площадка, где выставляются бренды, где они представляют свои товары, свои проекты. И это основное вот отличие здесь сейчас будет. Я давно уже пытаюсь дать понять нашим организаторам, что немного по-другому нужно строить шоу и выставки. Нужно
прежде всего призывать, приглашать производителей и крупные бренды. Понятное дело, что у нас не так много, как здесь, крупных тюнинг-ателье и крутых брендов по производству тюнячки, но нужно немножко по-другому все это делать. Здесь нет такого понятия, как частные машины, которые приезжают и ставятся где-то на территории. Здесь каждая машина, да, у нее есть владелец, когда она не построена какой-то компанией, она стоит на чьем-то стенде, она привлекает внимание публики к стенду производителя. И это, да, это основное отличие. Я надеюсь, когда-то в ближайшем времени у нас все изменится и будет меняться в эту сторону. Я вот поражаюсь каждому проекту, куда ни посмотри, куда ни подойди, все машины сделаны изумительно. Даже те, которые стоят на улице здесь. Я вот действительно хочу обратить особое внимание на то, что везде все, очень и очень тщательно сделано. Аккуратно проложены провода, аккуратно все убрано в специальные чешуи, все шланги, все проложено по крыльям, закреплено очень аккуратно. И видно, что люди старались, когда строили эти машины. Даже вот этот вот обычный 59-й, казалось бы, T-Bird, ну почему обычный? Для всех он необычный, для меня он обычный, мне не нравится этот кузов, но даже он, сделан изумительно. Ребята смогли изменить внешний вид минимальными вложениями, поставили колеса, подвеску и, естественно, сердце. Давайте подойдем и посмотрим поближе, о чем я говорю. Здесь установлен мотор от современного Ford Mustang, это культовый Койот 5-литровый. Видите, он сюда вошел отлично, ничего ребята не меняли, ширина между подвеской позволила его сюда уместить без проблем, даже не пришлось двигать или изменять моторный щит. Вот его сюда поставили, я бы не сказал, что он очень низко, он высоковато, но я думаю, это не спортивная машина и ей не нужен хороший баланс. Здесь она создана, скорее всего, для круизинга, и с этим мотором она будет супер выполнять эту функцию. Ну а в любой момент, когда ты устал, ты всегда можешь присесть тупо в любом месте на мягкий ковер и просто почилить, облокотившись на стенку, или просто хочешь, можешь лечь плашмя на землю, к тебе никто не подойдет и не будет задалбливать всякой херней, типа ты что тут лег, убирайся отсюда. Все понимают, что выставка работает с 9 часов до 5, и просто невозможно все это время находиться на ногах. Поэтому все по углам садятся, чилят. Здесь, кстати, продают бухло, ну как, не жесткое, но пивас и вино здесь можно купить, и в этом нет ничего страшного. При этом, на секундочку, здесь нет пьяных людей, от слова совсем. Да, это Bud Light, он не жесткий, так же, как и вино здесь продают белое и лайтовое. Но, кстати, здесь могла бы быть ваша реклама. Шутка. Так вот, нет пьяных, нет неадекватных людей, нет такого, что кто-то бросается на машины, пытается в них сесть и их не лапают, что самое интересное. Поэтому это еще один показатель культуры и то, к чему нам нужно здесь, в нашей стране, стремиться.
Я надеюсь, все-таки рано или поздно люди поймут, что надо относиться с уважением к чужому труду. И я понимаю, иногда просто люди не задумываются, ну присел и присел. А последний раз, когда нам присели на машину, металлической бляхой поцарапали крыло. Keep my nine straight, sipping on this Hennessy, waiting for the time to break. Show up and motherfuckers bow down, recognize. West side death row, outlaw riders, untouchable mob of pistol packers, well-known fellas labeled for drug selling, merciless jackets, forever buzz roll with thugs and dogs. Commence to letting off rounds, then escaping the fog. Pictures of plenty, sipping my glass full of Henny, hands on my semi. Кстати, забавная особенность, здесь достаточно мало представительниц женского пола. Понятное дело, что это исключительно мужская выставка, даже не выставка, а, повторюсь, мероприятие. И здесь мало женщин. Они есть, но они... Ладно, будем про женщин, неинтересно. Who wanna profile and pose? Rock you in your face, stab your brain with your nose bone. You all alone in these streets, cousin. Every man for themself in this land, we be gunning and keep them shook crews running like they supposed to. Кстати, участие на таком мероприятии для брендов дело не дешевое. Само участие стоит порядка 10-15 тысяч долларов. И установка и создание самого стенда, я вам по опыту точно скажу, это минимум 15-20 тысяч долларов. Все это собрать, поставить, натянуть, украсить и так далее, плюс зарплаты людям, которые работают на стендах. В общем, в итоге получается недешевое абсолютно удовольствие, и позволить себе это могут немногие. Такие бренды, как Remus, Stoptech, Eibach, Magnaflow без проблем сюда встают и делают красиво. А вот брендам поменьше, конечно, дается это тяжело. Поэтому маленьких брендов здесь не так уж и много. По классике на стенде Chevrolet представлено больше двигателей, чем машин и экспонатов каких-то движимых. Здесь представлены два новых нереально крутых Chevrolet Corvette, один белый, другой небесно-голубой. И джипы. Джипов тоже немного, в основном моторы, какие-то дополнительные компоненты, выхлопные системы, управление двигателями, впускные, выпускные. Все это представлено на сайте GM Performance, все это можно купить. Двигателей невероятное просто количество. Есть small блоки, есть big блоки, есть карбюраторные, инжекторные, LS и LT моторы. Все. Chevrolet полностью поддерживает выпуск всех этих моторов до сих пор. Здесь их колоссальное количество, на любой вкус, и действительно здесь их огромное количество. Все они представлены, у каждого есть брошюра, которая показывает, сколько в нем лошадиных сил, какая модификация у этого мотора. Это невероятно. То есть Chevrolet, конечно, молодцы. Этим они отличаются почему-то вот именно здесь от Ford, потому что у Ford на стенде представлены автомобили, проекты и никаких запчастей. А вот Chevy как раз-таки выставляется большей частью по запчастям, чем по машинам и каким-то проектам. Очень бы хотелось поставить на один из проектов такой вот LSX 454 мотор. Это база small блока. Мотор этот выдает, давайте посмотрим, да, конечно же, 627 лошадиных сил. Вот этот вот малыш, казалось бы, да, ну, небольшой мотор, атмосферный, без какого-то наддуба, без компрессора, без турбины, 650 лошадиных сил. Только Chevrolet такое может в заводском исполнении. Модельный ряд у Chevrolet по коробкам тоже представлен, он не такой сейчас большой, это все коробки, которые выпускаются до сих пор. Одна из них 56-я коробка, шестиступка автоматическая. Конечно же, потомок всех древних коробок — это 4L75E и две более современные, абсолютно современные, я бы сказал, коробки 6L80E и 8L90. Вот здесь у нас представлен так называемый комплект для свапа Connect and Cruise. Это комплект, который
Chevrolet предоставляет для установки на любой проект. Он идет в сборе с коробкой. Это мотор, коробка, коса проводки, блоки управления. Если нужно, это топливная система, педаль газа, все датчики и сенсоры. Вот просто берется этот набор, ставится на какую-то платформу, подключается питание и можно ехать. Наглядно показано, как все выглядит, что входит в комплект и как это устанавливать. Стенд Гаррета. Невероятно крутая битурбовая ламба. Конечно же, на LS V8 моторе. Кстати, я видел недавно, как ее строили где-то на просторах интернета, в Инстаграме. Машина была... Да, на Ютубе я видел. Если загуглите, найдете это видео. Ребята строили эту машину из горелой, битой, купленной на аукционе. Сейчас мы проходим в уличную зону стенда Toyo Tires, и как и в том году, здесь собраны очень крутые проекты, в основном европейцы, Ferrari, Lamborghini, Mercedes и BMW. Давайте посмотрим, что сегодня там. Вот, кстати, мы заходим и сразу видим Charger. Кстати, вот этот вот худой чувак в татуировках, это его владелец, он сам строил эту машину. Я только что подслушал, как он рассказывал про нее. Но так и не скажешь, да, и особенно не представишь его за рулем ее. Потому что машина достаточно брутальная, и круто, если бы на ней ехал Вин Дизель, ну или я, или Тимофей, но явно не этот рыжий, а деревенщина. Чарджер открашен великолепно просто. Все хромированные элементы заменены на черный. Здесь, кстати, даже вижу элемент, который черный хром, зеркала в черном исполнении. Салон переделан, естественно, скорее всего, он переделан по подвеске, по ходовой, крупные жирные тормоза, не менее жирные колеса. И, на мой взгляд, вот так вот должен выглядеть Charger. И на самом деле я на него смотрю и понимаю, что я не прочь один из наших покрасить в черный. Сначала я думал, что он потеряется по цвету, но сейчас мы на него смотрим и понимаем, что он реально выглядит очень круто. Но сразу, зная наших любителей все потрогать, полапать, присесть, я с ужасом представляю после первой выставки, во что он превратится. Его же весь зацарапают, его, не знаю, как минимум сразу надо покрывать защитной пленкой. Так вот гуляешь весь день по мероприятию, гуляешь, уже закрытие скоро, ноги стоптаны, и такой оп, а перед тобой еще один громадный павильон, и на пути к нему, конечно же, продолжение стенда Toyo Tires. Здесь стоит невероятный Evo, невероятная шестерка BMW в крутейшем цвете и вообще в крутейшем исполнении. Выглядит максимально стильно, казалось бы, да. Бампер, расширение, колеса. И цвет такой, знаете, не всем уже избито надоевший Нарди Грей, а уходящий в коричневый оттенок. Что-то новенькое и невероятно крутое. Например, такого уровня машины, да, это, я даже не знаю, это Legacy, да, Legacy Universal. Красивая, аккуратненькая, на колесиках, вся на... Ой, это нельзя в эфир, да, ну запикайте, пожалуйста. Я бы сказал, что она не совсем уровня Семы. Она крутая, да, но все такие машины можно будет встретить через 2 дня на парковке в торговом центре на обычном автомобильном шлёсе. Drive my own cars and wear my own clothes. I hang out tough, I'm a real boss. Big Snoop Dogg, yeah, he's so sharp. On the TV screen and in the magazines. If you play me close, you want a red beam. Oh, you got a gun, so you wanna pop back? AK-47, now stop that, stop that, stop that.
понимаю, это павильон с сопутствующими товарами. Ну, скорее всего, это, да, это в основном диски и резина, поскольку резина здесь навалом, а с правой от меня стороны, кстати, стенд Ниссана. И здесь я предлагаю пойти и найти наш бордаль. Первое, что бросилось мне в глаза, это Эля, которая висит на подъемнике. Давайте подойдем и изучим ее снизу. Это будет интересно посмотреть, как они сделали все там. Насадки в порогах. То есть это просто пластиковые заглушки, а выхлоп на самом деле заканчивается вот здесь. Эй, хе-хей, как так, друзья? А в общем, проект неплохой, хорошо сделан. Жирный мотор, красиво все снизу, заварено, подмазано. Не супер красивые швы, конечно, но в целом проект неплохой. Весь аккуратненький, чистенький, все заменено на новое, вся рулевая система. Стоят тюнячие нижние рычаги, охлаждение, все резинки полиуретан, тормозная система в круг дисковая. Классный, красивый проект, имеет место быть. И, кстати, бампера стекляшка. Смотрите, какая крутая штука. Это провода для прикуривания с удлинителем, с катушкой. Это, не знаю, я такое ни разу не видел, это очень прикольно. Надо взять на заметку. Вот китайцы молодцы. Или не китайцы, а корейцы, японцы, или кто это? Скорее всего, китайцы, тайваньцы представляют диски, выполненные полностью из карбона. Очень прикольно, и вес у них вообще, то есть очень легкие диски, прям, при том, что размерчик не маленький. И это будущее, друзья. Технологии идут вперед, и мы за этим наблюдаем. Так, а теперь, друзья, мы дошли до стенда Mopar, и вообще это павильон перформанс типа запчастей. Не знаю особенно, чем он отличается от остальных, поскольку перформанс здесь везде, но для начала давайте начнем со стенда Mopar и посмотрим, что они сегодня выставляют. Они сегодня выставляют Кристину, не представляете вообще. Честно говоря, первый раз вижу эту машину вживую, и вид она, конечно, имеет. Вот это пушка, да? Plymouth Fury, Кристина. Уф, вот эта тачка. Она в идеальном состоянии. Кстати, в идеальном состоянии, а дверной карты еще нет. И с этой стороны, кстати, тоже. Хотя сзади они есть. Но я думаю, это мелочи. К этому вообще даже на секунду не стоит придираться. Потому что в целом проект охрененнейший. На главной сцене Mopar стоит, конечно же, Dodge Challenger Dragback 2020 года. Эту тачку вы можете купить у дилера новую с завода вот в таком исполнении. Это не тюнинг, это готовый вариант, который продается у дилера. Так же, как и у Chevrolet, у Dodge есть готовые киты, которые вы можете купить прямо вот в коробке, достал, поставил. Также со всей проводкой, электроникой. Ну, здесь он конкретно без коробки, но все навесное у него есть. Даже фильтр нулевого сопротивления идет в комплекте. Друзья, не ожидал я такое увидеть под капотом здесь. Давайте подойдите, посмотрите сами. Это рядная шестерка на турбо.
Выглядит все очень прикольно, я уверен, что эта хреновина едет, и едет очень неплохо, но вообще как бы удивительно увидеть что-то, кроме V8, современных в одном из проектов. Тачка вообще сама по себе очень классная, очень четко сделана, все зазорчики выведены, резиночки стоят на своих местах, покрашены идеально. В принципе, один из тех проектов, к которому я не подкопаюсь. За моей спиной одна из машин легендарного вида соревнований Monster Jam. Это американская серия монстр-траков. Они фигачат на них, выполняют всякие крутые трюки, набирают очки вот на подобной технике. Такая техника стоит, ну не знаю, сотни тысяч долларов, поскольку она мега технологична, с мега жирным и крутым тюнячим мотором минимум в 1000 сил. Ну и вы сами видите, насколько она огромная и крутая. На стенде G1 представлен, конечно же, McLaren, Range Rover. Что у нас там с другой стороны? Это... забыл, как эта хрень называется. Как эта хрень называется? Rolls-Royce, вот. Извиняюсь, Rolls-Royce и Ferrari. Мое мнение, все эти тачки как колхозно выглядят. Даже этот Макларен вроде крутой, но нахрена ему бронзовые колеса и черная матовая окраска? Не понимаю я этого. Это, конечно, круто, но это безвкусица. Только арабы могут такое любить. В общем, на мой взгляд, не самый интересный павильон. Здесь мы должны найти бордаль и пойдем дальше, поскольку здесь в конце уже вообще тема посвящена джиперскому туризму. Здесь палатки, оборудование для пикников, грили. Ну, насколько обширно, да, понимаете, тема. Она охватывает даже побочные автомобильные какие-то подтемы. Поэтому двигаемся дальше. Вот, кстати, прикольный трак. Ну как трак, это Ford Bronco очередной, Scout. Он очень прикольно выглядит, я бы на таком ездил. Ну и наконец-то мы дошли до стенда бордаль, наконец-таки. Он находится, честно говоря, на отшибе, но он прикольный по-своему. Тут стоит Драгстер, они раздают кучу каких-то наклеек, ручек и сувениров, которые, естественно, мы сейчас наберем. Даже визиточки есть, это корпоративные. Передадим сейчас привет, найдем, кто у них здесь главный, кто рулит всем. Замолвим словечко, покажем наш контент и будем двигаться дальше. За этим павильоном у нас находится площадка для дрифта. Спонсор данного мероприятия шины Continental, как я понимаю. И BMW M5 здесь катает дрифт-такси. Ничего особенного, все это мы уже видели, нам это не очень интересно. Поэтому пройдемся по ряду машин, которые здесь стоит, и пойдем дальше. The children of the sewer finally winning music. This confessions of a Lord, I've been sending music. The rap book is my Bible, just repenting through it. Жесть. Настолько он сделан хуево, что просто, как он вообще сюда попал, непонятно. Наверное, за усердность. Давайте почитаем описание и посмотрим, что же это за тачка, почему она удостоилась. Это 99-го года Мустанг, который я его слепила из того, что было. Выкроила. А что было в начале, давайте посмотрим. Так, был нормальный Мустанг, хорошо. Был нормальный Мустанг. И был еще какой-то Мустанг. Был, да, Мустанг 99-го года, а потом что-то пошло не так. И я не знаю, кто что распилил. Распилили старый. Короче, ребята, вообще, история такая, что был хороший Мустанг. Его распилили. Одели на 99-го года Мустанг. И получилось то, что получилось. И это очень грустно, если честно. Потому что я не понимаю, зачем это сделали. Но, наверное,
оно достойно внимания, раз оно стоит на 7. Но я не понимаю. А тут у нас Mustang 65-го года. Седан с мотором, у которого целых 3 компрессора. Интересно, сколько у него сил. Здесь, к сожалению, не написано, но я думаю, дует очень неплохо. 427 LSX-овский мотор на жуткой тюнячке, на закиси азота. Я думаю, он 1500 минимум. Это минимум, а то и 2. Но вид имеет. Огромное количество хрома просто засвечивает кадры. Сделано очень чисто и красиво, но вряд ли на этой машине кто-то куда-то ездит. А также рядом стоит Camaro 69-го года, тоже с безумным инсталлом. Здесь у нас компрессор и еще 2 турбы. Не знаю, как оно вообще едет, как оно управляется, но самое интересное, что эта хрень на карбюраторах. Да-да, здесь нет электронного управления. Я не знаю, как они настраивают эти машины, но они карбюраторные. Также здесь есть отдельный павильон, в котором собраны все новинки. То есть все, кто представлен на этой выставке вообще, выставляют по 1, 2, 3 какие-то свои новые, свежие детали, которые они только-только презентовали. И здесь можно подойти и изучить конкретно каждую эту деталь. А потом на табличке информационной найти, где находится стенд этой компании, и пойти уже общаться конкретно про то, что вам понравилось. Любопытно, что любую деталь можно взять в руки и наглядно изучить, что она из себя представляет. Допустим, вот здесь Nitro Express представляет новые комплекты установочные болтон на карбюраторные моторы. То есть вот эта переходная пластина, на нее сверху ставится карбюратор, сама она ставится на впускной коллектор. И вот здесь много-много маленьких дырочек, через которые выходит закись, попадая тем самым в мотор. Хочется сразу сделать вот так вот и валить отсюда. Но мы приличные люди, не будем это делать. И что самое интересное, по итогам 4 дней выставки жюри выбирает лучшие 3 места, лучшие 3 запчасти, лучшие 3 новинки и, наверное, присуждает какую-то награду или премию, поскольку здесь огромное количество деталей всевозможных в разных вообще совершенно направлениях, выхлопные системы, впускные системы, рули, тормоза и так далее, турбина, здесь есть все. Это, наверное, сложно выбрать 3 лучших производителей какой-то детали. Ну, надеюсь, посмотрим, надеюсь, расскажем, хотя на самом деле не так уж и интересно. Нам больше тачки нравятся. Вот так, кстати, выглядит награда за лучшую запчасть. Видимо, это образец, почему-то стоит год 2020. Наверное, это медаль из будущего, и наградили ее Wilwood. Хотя нет, вру, не Wilwood. Это Modern Driveline, который использовали GTC Wilwood. Не знаю, что это. Это гидравлический выжим сцепления на Mustang. Вместо тросика. Это переход с тросика на гидравлику. Неплохая история, но посмотрим в 2020 году. Также здесь есть отдельный уголок, он небольшой, но здесь представлена сувенирная продукция. Здесь можно купить картины, модельки, книжки. Все, по большому счету, ну, достаточно простое, ничего особенного. Там за углом, наверное, должен стоять тот же человек, поскольку я вижу все те же лица, что и были в прошлом году. И у Тома мы покупали в том году картину красивую, которую он подписал, которая висит у нас в мастерской в офисе. Сейчас подойдем и посмотрим, действительно так или есть ли, там ли он. Здесь есть майки, значки, прочая сувенирная продукция. И все это, если честно, можно купить где-то еще. Все эти картины можно купить на eBay, в магазинах у этих же ребят. Тем более вот эти вот все железные металлические знаки. Да, и, конечно же, здесь есть Том Фриц. Том Фриц, все с теми же картинами. Я не знаю, будет ли наша висеть здесь или нет. Ты видишь нашу? Да, что самое интересное, нашей в этом году нашей картины в этом году и нет. Но, наверное, к лучшему, тем больше
в нашей эксклюзивности. Значит, в этом году ее никто не купил, и тем самым это придало большую значимость нашей. Hi. Do you remember us? We bought a painting from you last year. Last year. Really? Yeah. Absolutely. My friends from Russia. Yeah. How are you doing? Good. How are you? Great. Yeah, we built a shop since last year, and put your painting on the side. Очень круто, что Том нас узнал, он запомнил своих русских друзей с прошлого года, то есть я ему не намекал, он сказал: да, я вас помню, ребята. Очень приятно, поскольку, казалось бы, сколько людей проходит через это место, но он нас запомнил. Класс, едем дальше. Здесь, как видите, не очень много всего. В том году здесь стояли прикольные тачки, сейчас же здесь стоят 2 мотоцикла и, к сожалению, все. Поэтому двигаемся. Хочу особенно обратить внимание на этот проект. Миша Баттон его построил, это известный чувак на просторах Инстаграма. У него представлено в этом году здесь 2 Феррари. Одна вот эта, одну мы показывали вам раньше на стенде Тоя, которая раскрашена голубо-белыми какими-то небольшими мазками. Так вот, эта тачка мне нравится больше, она реально выглядит очень круто, здорово, сбалансировано, сделана вся, фендеры идеально подходят ратиформ колеса сюда. В общем, я одобряю этот проект и советую всем зайти на его страничку и посмотреть фотки, потому что тачка достойна внимания. Когда история простенькая, но со вкусом, в данном случае машина по минимуму визуально изменена, у нее подвеска, колеска, спойлер. Но еще более интересно, она сделана внутри. У нее стоит руль, на котором по какой-то причине мы можем увидеть логотип Мерседеса, не знаю почему. Также у машины сборный болтовой каркас и 2 ковша из кевлара. Тачка уникальная, выглядит круто. Я, честно бы, на ней ездил вообще без проблем. Как здесь в Америке, так и у нас в Москве. Один из самых больших стендов здесь на SEMA Show — это стенд Pennzoil и Shell. Они вместе, они, как обычно, выставляют уникальные автомобили. Этот Plymouth, я думаю, много кому известный. Это настоящий survival. Это машина, которая участвовала в драг-рейсинге в 60-х годах. Также дальше там стоит Mustang, который тоже собирался очень-очень давно, и Impala. Ну и, конечно же, постоянно на стенде у них звучит живая музыка. Это каверы на известные песни «Всем нам». Также у них идет раздача автографов от гонщиков, от победителей Наскара и прочих дисциплин. Здесь весело. Перед нами Plymouth Barracuda 72 года выпуска. Это, на мой взгляд, еще один из самых лучших проектов здесь сегодня. Он находится на стенде компании Mothers, которые занимаются производством всяких детейлинг, спреев и так далее, полировки для автомобилей. И машина просто изумительно выполнена. А также у нее цвет максимально сочный и яркий. Реально глаз не оторвать. Ху-ху-ху-ху. Прикольно. LT4 современный. Ну да. Это нормальная тема. А смотри, как сделаны вентиляторы. Блок вентиляторов с охлаждением. Положено просто горизонтально. Красиво, аккуратно. Мне нравится. Так, ну а кто это у нас здесь такой стоит? Кто это такой красивый, нарядный? На нас пока он не обращает внимания, но... I'm good, and you? Fine. Nice to see you. Yeah. Nice to see you. It's been a long time. И... Его красивейшая
Ferrari. How are you, man? Good. Fucking great, yeah. Yes, yeah. good. 2 hours later. А теперь, друзья, мы подошли к стенду Hot Wheels. На нем, как обычно, каждый год представлены самые-самые безумнейшие проекты, которые только могут быть в автомобильной индустрии. Люди делают какое-то вообще безумие, и это безумие представлено здесь. И потом лучший, безумнейший проект пойдет в серию Hot Wheels. Поэтому давайте посмотрим. Charge my Hot Wheels, king of the track. Figure eight, raceway, let's go compete. Most cars run on gas. What's up with that? Excellence is all my cars agree. Она выглядит потрясающе, вообще. Ну, это я уже видел. Вообще, большинство этих проектов я уже где-то видел. Я даже не помню где. То ли это была прошлогодняя схема, то ли где-то на просторах интернета. Так, друзья, теперь давайте рассмотрим вот такой вот интересный проект. Это Dodge Challenger свежего года. Судя по отметкам и небольшим вмятинкам на внутренних усилителях, он был битый. Это SRT8, конечно же. И он выполнен и показано, как это все делается в стиле старого 69-го, да нет, кстати, 68-го Чарджера. Но наглядно можно увидеть, что возможно из Челленджера сделать Чарджер. Он, конечно, будет немного отличаться, но в целом, если посмотреть с той стороны, он выглядит весьма круто и неплохо. Используются родные фары, а также карбоновые элементы, такие как багажник, задние крылья, накладки, которые идут на передние стойки лобового стекла и крыши, пороги и передние крылья, также передняя решетка. Что самое интересное, все в основной части сделано кастом, а передние и задние фары, решетка передняя используются от старого поколения чарджеров. Он сделан абсолютно стоковый, никаких изменений, естественно, они не делали, они просто сделали тачку внешне. Вклеиваются новые задние окошки, также видно, что вот эта часть вся меняется, вместе с крылом она выполнена единым куском. Двери, ручки, кстати, используются от Челленджера. Вот, под капотом тот же мотор, но и тачка реально выглядит прикольно. Здесь из тюнинга только тормозная система Brembo, которая в оригинале не стояла на SRT8 такого размера, и колеса. Все остальное стоковое. Нам интересен этот проект, поскольку мы давно уже думали о исполнении на какой-то новой базе старого Чарджера. Поскольку в Америке такие проекты достаточно распространены, у нас же такого не делал никто. Так почему бы это не сделать? Посмотрим в следующем сезоне. Может быть, у нас дойдут руки и до такого проекта. Дальше стенд, на котором представлены корветы. Это, кстати, интересная история. Есть такой инстаграм, сайт Corvette Heroes. Тема в том, что буквально 5, 6, 7 лет назад, не помню точно, была найдена парковка, на которой стояло порядка 30 корветов Chevrolet разных поколений. Все они были в состоянии, ну, не состояния, как говорится, они в пыли, в плесени, они там стояли реально с далеких-далеких 60-х, 70-х годов. И потом они перешли в собственность, так сказать, фонду, я даже не знаю, как его назвать, национальный фонд, в общем, образовательный. И ребята каждый год восстанавливают по 3-4 машины, они восстанавливают их исключительно в аутентичное, оригинальное состояние, пытаясь сохранить всю их ценность. И также у них есть свой шоурум, где они их выставляют примерно точно так же, как они встали в тот старый гараж на прикол много-много лет назад. Если хотите изучить поконкретнее, зайдите на инстаграм Corvette Heroes, и там будут все подробности, фотографии и так далее. Ребята молодцы, большая уважуха.
вечер это вообще самое лучшее время нахождения здесь на SEMA Show, поскольку уже не жарко, солнце не светит, народу чуть меньше и вся движуха в самом разгаре. Сейчас почти 5 часов, через буквально полчаса все закроется, поэтому народ начинает потихоньку рассасываться. Ну а в этот момент можно пробраться внутрь и подождать буквально полчасика, когда закроют вход. Будет работать только на выход, но народу будет внутри очень мало. И можно будет все то же самое изучить, только уже без зевак вокруг. Сейчас мы этим и займемся. Пойдем в самый центровой павильон и подснимем лучшие машины на наш взгляд. И, кстати, за моей спиной стенд известнейшей во всем мире компании Roadster Shop. Это та мастерская, которая делает кастомные рамы, кастомные элементы подвески для проектов. И на нашем Shelby GT500 68 года Элеонора будет стоять именно эта рама. Вы увидите на канале в ближайшем будущем выпуск, где мы получаем ее. Она уже у нас. Мы ее распаковали и отправили на покраску, поскольку здесь они представлены в покрашенном цвете, а у нас она из голого металла. Но это лучшее, что сейчас можно купить на рынке, и это уже есть у нас. Приятно. Я только что пообщался с продавцом, который мне ее продавал. How long does it take to produce it? So right now our lead time is about 8 to 10 weeks. Oh, it's a long time. A little bit. The longest process is more just waiting for your frame rails to be cut, like that. That's how long our backlog is. Мы координировали все наши действия, поскольку доставка была и логистика достаточно сложной, но мы смогли это сделать. И я ему передал привет, поэтому двигаемся дальше. Ну и, естественно, самое лучшее время на SEMA – это после 5 вечера, когда все расходятся. И, как видите, я уже свободно могу ходить даже по стендам, поскольку все представители разошлись, и можно свободно по ним бродить и рассматривать все, что только угодно. Я сейчас стою за рулем того, что осталось от 68-го Chevrolet Camaro. Не знаю, ребята взяли и распилили, чтобы сделать себе какой-то демо-стенд. Вот, они представляют Eddy Motorsport и делают всякие ништяки из алюминия, вырезают, скорее всего, на своих станках. Вот, у них здесь киты для ремней, всякие ручки, рули, все, короче, из алюминия вырезано, и они этим гордятся. Биг-биг. А после 8, друзья, здесь становится не просто тихо и безлюдно, а вообще мы наедине с машинами, со стендами. Тут такое ощущение, не осталось даже охраны, поэтому это круто. Я могу ходить, трогать, изучать. Тут даже стенды с какой-то продукцией оставлены без присмотра. То есть в нашей стране, мне кажется, все бы это разобрали уже, потырили и повыносили. Но здесь все остается без присмотра. Это называется, друзья, культура. Приятно быть в культурной стране, в которой культура автомобильная развита настолько, что все и без слов понятно. Так, друзья, здесь у меня небезызвестный диван, на котором Чина рассекает последние, там, не знаю, несколько дней. Сюда из LA они приехали на нем. Диван мягкий, я скажу вам так. Кстати, я трогаю сейчас место, где сидела Чина. Джей Лина тоже, по-моему, имел место трогать его. Поэтому это исторический момент. Я руки не буду неделю, наверное, мыть потом. Вот, а вообще Ситек — это ребята, европейцы, которые занимаются прокатом, как понимаю, для аренды для всяких мероприятий, тачек, копий и оригиналов с известных фильмов. Конкретно за моей спиной стоит машина, которая использовалась в фильме «Форсаж». Не помню уже в какой части. На ней главный герой участвовал в какой-то погоне с танком. А главный герой у нас, естественно, был Пол Уокер. И сейчас уже 8 часов вечера, здесь никого нет. Мы подсняли все то, что не успели до этого, или то, что нам загораживали и мешали снять люди. В общем, завтра финальный и заключительный день. Завтра вечером будет самое интересное, а именно парад участников, которые все дружно по часам
в закрытие, будут выезжать отсюда и двигаться организованной колонной на площадку, где будет проходить шоу SEMA Ignited. Это та же SEMA, только на другой площадке, ночью и в более простой обстановке. И мы об этом вам тоже обязательно расскажем, поэтому не переключайтесь. Отсюда сверху, с монорельса, мы можем полностью попытаться передать вам масштаб мероприятия, но все равно это будет сделать трудно. С 1967 года, когда на SEMA было всего 3000 человек, все изменилось кардинально. Сейчас общая площадь больше 100 тысяч метров квадратных. Это, не знаю, это больше, чем самый громадный московский ТЦ раза в 3-4. Это огромная территория с раз, два, три, четыре, пять, 5 зданиями. Одно из них двухэтажное, да, два из них двухэтажное. Это все выставочные помещения. Это колоссальный объем, и в этом году зарегистрировано порядка 200 тысяч участников. Это огромное количество людей. Участники — это только те, кто представляют индустрию. Плюс я уверен, что еще много-много людей, которые попали сюда как-то по-другому. Это громаднейшее событие. Хочу сразу сказать и предупредить, ребята, если вы планируете сюда поехать, стоит позаботиться о проживании заранее. И лучше всего искать отель самый близкий к мероприятию, к выставочному комплексу Лас-Вегаса, поскольку на машине здесь передвигаться невозможно, ибо все парковки платные и стоят очень-очень дорого. Такси, Uber возможен, также есть монорельс, но монорельс проходит не по всему городу и не захватывает все отели. Поэтому, ну и также хочу сказать, что если вы берете отель там за месяц до мероприятия, это будет вам стоить порядка там 100 тысяч рублей, самый средненький отельчик. Если бронировать заранее, можно в половину срезать стоимость, поэтому заботьтесь об этом заранее. Ну и мы жили сегодня, все эти 4 дня в Сахаре. Она расположена максимально близко. Здесь еще есть несколько отелей неподалеку, но они стоили, когда мы бронировали, дороже. Поэтому мы выбрали Сахару. И, в принципе, у нас одна станция на монорельсе. Очень удобно. Вообще, самое крутое — жить в Вестгейте, поскольку он находится прямо бок о бок. В лобби Вестгейта регистрация на SEMA. Так что думайте, продумывайте все это заранее, а мы пойдем рассказывать вам дальше. Вообще, SEMA можно разделить на две части: автомобильная тема и джиперская тема. И они интуитивно разделены на две части между собой вот этим вот мостом и дорогой. То есть с той стороны автомобильная тема больше, с этой стороны джиперская тема. Ну и чуть-чуть машин находится в павильонах, но также там есть первый этаж машины, второй этаж — это джипы, траки так называемые. Здесь их очень много, все они сделаны очень круто. Я уверен, что вот эти вот все траки стоят не меньше, чем кастомные автомобильные проекты. Вот. Но нам, честно говоря, не очень заходит вся эта тема. Мы больше любим тачки, но стоит отдать честь вообще всем этим ребятам, которые двигают культуру траков. За моей спиной сейчас очередь за бухлишком. Как я уже говорил, можно купить пиво и вино, и народ особо не обламывается стоять в таких очередях. В принципе, они двигаются, и альтернатив нет. Либо неси с собой, либо покупай здесь, но знай, что ты стоишь в очередь. Также и с едой. В том году, по ощущениям, было поинтереснее. Сейчас здесь монополист, какая-то техасская типа история, которая делают, естественно, pulled pork сэндвичи. Это сэндвичи с рваной типа свининой или говядиной. Но, честно вам скажу, она не очень. То, что мы готовили в Москве, было намного-намного круче. Ну и понятное дело, они здесь утром привозят заготовки и весь день их готовят, разогревают на паровых
в кастрюлях, я не удивлен. Поэтому лучше плотно позавтракать, взять с собой водички и потом после 5 часов вечера, когда закроется все, пойти и нормально поесть. Здесь я бы не рассчитывал и не советовал вам что-то перекусывать. Но если хочется, всегда можно найти, и даже можно найти место где-нибудь на отшибе, где будет поменьше очередь и поменьше людей. Вот наглядно вам хочу продемонстрировать размер и высоту среднестатистического трака. Это не самый большой, далеко не самый большой и высокий, но я головой, макушкой ему по капот, что уж говорить. Интересная тема, да, ребята, это все Ford F-350. Они все одинаковые, стоят в ряд, но когда ты идешь мимо, ты не понимаешь, что они одинаковые. Они все настолько модифицированы, что их просто не узнать. И они чем-то да отличаются между собой. Это прикольно. Это как раз-таки кастом-культура траков. Все хотят быть индивидуальные и не похожими друг на друга, и это у них получается. Это необычные какие-то наши 63-й AMG в Москве, которые все одинаковые, и непонятно, кто там едет. Здесь, я думаю, если этот парень выезжает на улице, то все знают, что за рулем там Джон или Майк, поскольку его тачка реально уникальная. За моей спиной стенд Hoonigan. Это известные ребята, которые гудят просто на Ютубе и сейчас уже в Инстаграме. И известны они тем, что они на своем ярде дубасят, жгут резину, бьют тачки, прыгают на грузовиках, тупо в гараже у себя во дворе, у мастерской. Это прикольная история, мы следующим летом ее тоже обязательно воплотим в жизнь. Ну а здесь у них сегодня развлекательная программа, шоу. У них много гостей, даже Джеймс Дин со своим сокомандником сегодня тоже выступают на их площадке, на этом маленьком пятачке, раздают по красоте. Так, следующий павильон, но он уже не такой грандиозный, он одноэтажный и выполнен в стиле небольшой палаточки, но, видимо, это просто расширение, поскольку не было больше свободных закрытых помещений, они установили это. Поэтому давайте зайдем, посмотрим, что там. Hi, greetings from Moscow, Russia. Oh, fantastic. Yeah. Cool. Hi. 1 second. В общем, мы немного перебазировались и находимся теперь поближе к основному проезду, поскольку все-таки много зданий и есть много мест, где можно выехать. Это за нами один из основных, по которому выезжают 2 больших павильона. Поэтому давайте посмотрим, как это происходит. Это весьма прикольное зрелище. Люди снимают машины, владельцы машины, их пассажиры снимают людей, которые их приветствуют. Но все, я умолкаю, дальше просто смотрим. Ground zero music, sit and listen to it. It's the children of the sewer finally winning music. This confessions of a Lord, I've been sending music. The right book is my Bible, just repent through it. И мы передвигаемся на отдельную удаленную площадку. Здесь будет шоу SEMA Ignited. Это ночное шоу, где будет дрифт, живые выступления, награждение еще каких-то победителей в каких-то номинациях, я точно сейчас не скажу. Плюс куча еды и мерча. Мы проходим... No, bro. No. Прошли контроль. Пацанчик на контроле спросил, курю ли я траву. Наверное, он обратил внимание на мой рюкзак. Я сказал нет. Он сказал, я тоже. Но он соврал. Так что мы сейчас здесь. Смотрите, вот там вот продолжают заезжать участники. Они делают здесь круг по этой площадке и встают на парковку. После того, как они все заедут, ее откроют, и можно будет еще раз уже в более, так сказать, непринужденной обстановке на улице изучить, потрогать, посмотреть все эти проекты.
есть шанс на выезде получить какой-нибудь ништяк или мерч из проезжающей тачки. Компания, которая строила джип, ну джип как трак, кинула кепочку в Тима в камеру, и мы ее загробастали себе. Так что сувениры, они здесь бесплатные иногда. Jump in the pit and start washing the shit and I tell them to burn it up. This is Mr. Trap, dog. I'ma go into the sun and set. Run it up, run it up, run it up, run it up, run till I fuck it up. Run it up, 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 run it up. Fuck that shit, we can turn to the sun and set. All of you niggas get burnt when the gun is up. This that East Coast motherfucker. Call me Mr. East Coast motherfucker. Здесь Чипфуз, это последний шанс его застать на SEMA 2019. Мы встали в очередь. В очередь стоим мы уже минут 30, и еще, наверное, осталось минут 10. На 40 минут, но народу очень много, и мы набрали сувениров и попросим его расписаться на них, а также на наших бейджах по традиции, как и в прошлом году. Такие висят у нас в офисе на полочке, и в следующем году мы повторим этот момент. Наверное. Ну что, друзья, подошла наша очередь получить автограф самого Чипфуза. Yeah, thank you. Hello. How are you? Great. What's your name? Tony. Nice to meet you, We Tony. came from Russia. So this one is for you. My Wow, friend that's really painted it by herself, handcrafted. So She did a great job. yeah. It's beautiful. Thank you. Замучили человека подписями наших картинок, но зато What are you оно doing того now? стоит. You're very proud to be here close to you. You're a great man. That's cool. Thank you. And this is just for us. Can you sign it like to Retro Legends Garage, Moscow? И забавная особенность, да, уже 2 часа прошло с завершения выставки и начала SEMA Cruise, и машины до сих пор выезжают на общую парковку. Именно здесь можно ощутить вообще общее количество экземпляров, выставленных внутри в павильонах. Они сейчас переезжают все. Ну, конечно, не все, половина из них разъезжается домой, но большая часть встает на парковку, и вот уже 2 часа они выезжают и выезжают. Бесконечность какая-то. Ну а дальше мы переместились в закрытую зону, чуть-чуть ближе к площадке, на которой позже будет выступать Формула Дрифт и безумный цирк на мотоциклах, Crazy Circus. Вот, а за моей спиной сейчас лучшие проекты SEMA 2019. Все эти машины достойны номинации, и попозже будут выбраны основные победители и будет их награждение. Ну а сейчас давайте немного пробежимся, еще раз посмотрим их под красивым освещением, поскольку здесь они выглядят совершенно по-другому. Это не в помещении, это на улице под белым цветом, они просто сияют. И действительно здесь можно еще раз убедиться в качестве исполнения и в уровне этих проектов. Давайте посмотрим. Итак,
Итак, момент награждения победителей уже близок. Все уже собираются потихоньку на сцене. Все представители индустрии, которые будут судить, оценивать, уже тоже на месте. Куча охраны, секьюрити, масса камер. Вот чувак, например, из West Coast Customs рядом стоит. Играет диджей, атмосфера просто поразительная. И это все Сима Шоу 2019. Победителем стали Ring Brothers и их 69-й Camaro. Это действительно очень крутой билд. И они сейчас за мной принимают поздравления, получают кубки. Ну а дальше начнется шоу. Это будет очень прикольно, и мы все постараемся снять в лучших традициях Retro Legends Garage. Погнали! Monster Rick! That's my favorite. He didn't take a hand or fill off that thing. He's bringing the heat. Get on this operation. As my drive, the boys are really going here. Didn't know what was going to happen. He calls it audible here. Red hand. Which was in the big rush. Now, get it in. Get it down. Get it down. You're looking back at it. Here we go. First ring and Paul Thompson. Relationship on my professional job. So, we're going to put... Ну вот и все. Подошла к концу Сема 2019 года. За моей спиной находится машина победившая. Это лучший проект года. Там Нитро Цирка. Это насыщенное мероприятие. Было насыщено эмоциями, впечатлениями, какими-то автомобильными новинками, новыми проектами, крутыми знакомствами. Друзья, это очень круто. Даже эти ребята талантливые, Ring Brothers, они обратили на нас внимание и сказали, что мы делаем крутое дело. И это, не знаю, придает настолько сильно желанию развиваться в нашей стране. И они говорят, если что-то нужно, мы поможем. Поэтому, блин, это очень круто. Друзья, нельзя взять так просто, подойти и сказать, Ring Brothers, вы крутые, давайте пока. После того, как мы сказали, что мы из Москвы, из России, посыпалась куча вопросов, и реально чувствуется, что людям интересно. Интересно познакомиться с теми, кто развивает культуру в России, в Москве на таком уровне. Мы представляем частичку их культуры у нас. Поэтому, я не знаю, предлагаю все-таки наконец-то завершиться, поскольку эмоции переполняют, и мы уже на самом деле устали. 4 дня мы снимали для вас все вот это. Надеюсь, у нас получилось круто. И обязательно в следующем году мы покажем вам все еще раз. Если вам понравилось, не забывайте ставить лайки, поскольку ведь чем больше вас, наших подписчиков, чем круче мы делаем для вас контент и развиваемся все вместе. Поэтому до новых встреч. Пока.